Брюс всемогущий. Мое тело, ты маленький плюшевый мишка. Играю с тобой с детства, засыпаю, просыпаюсь рядом. Кто-то выстроил преграды между мной и тобой. Так что я стала видеть тебя неправильным, искаженным, то слишком длинным, то слишком пухлым, в котором слишком много опилок. Но мне ж всегда это было безразлично. Я просто любила тебя. Моя душа — это огромная вселенная, а тело — это маленькая земля в этом космосе. По отношению к телу своему я Брюс всемогущий. Я могу лелеять его или ненавидеть, могу разговаривать с ним, а могу повернуться к нему спиной, могу проживать в геоцентрической вселенной, а могу увлечься иными Венерами или Марсами. Как чудесно! Теперь кафтан тела мне не жмет и не тянет. Душа вырвалась наружу, расправилась свои плечи и крылья. Теперь она держит мое маленькое тело, как сову, на своем плече, как Христос душу своей матери на руках. Брюс всемогущий.